Отыщи под горшком цветочным мое давнее послание. Оно было предельно точным, в нем мое к тебе обожание. Посиди под деревом вишни, помнишь, чувствуешь наслаждение? И на платье моем пышном отражалось сердцебиение. Походи по берегу морскому. Нет, не беги, а спокойно и медленно. Там когда-то по песку голому мы искали, смеялись и пели, но загляни под горшочек цветочный. Там все так же лежит то послание, но в нем вместо пустых многоточий ты увидишь мое сострадание. Под горшком тем листок прогнивший, и в нем пепел лежит вместо зелени. Он прогнил и уже еле дышащий от воды, от земли и от времени. От испуга откинешься в сторону, а сто раз на него не гляди. Лучше в клюв его кинь тому ворону, что склевал его.